К другим новостям. Сегодня в Чебоксарах открыли комнату-музей памяти митрополита Варнавы. Глава Чувашской митрополии умер 2 года назад, 1 июня. Ему было 89 лет. Варнава родился 21 апреля 1931 года в селе Высокое Рязанской области. Епископом чебоксарским и чувашским был назначен в 1976 году. Спустя 13 лет его возвели в сан архиепископа. Еще через 17 – в сан митрополита. Комната-музей памяти Варнавы находится в епархиальном центре подготовки церковных специалистов на территории Свято-Троицкого мужского монастыря. Она представляет собой копию кельи, в которой с 1990 по 2020 год жил митрополит Варнава. Все предметы, находящиеся в комнате, подлинные, принадлежали владыке и расположены в таком порядке, в каком они были оставлены им самим в последний день его пребывания в келье. Имя владыки Варнава, оно действительно золотыми буквами вписано не только в историю Чувашии, неразрывно связано с нашей республикой, но и с историей Русской Православной Церкви. Когда владыка Варнава приехал в Чувашию, здесь у нас работающих было только 35 церквей. И вот когда приезжал к нам патриарх Кирилл в 2015 году, мы готовились очень тщательно к визиту вместе с нашей чувашской епархией и рисовали карту Чувашии. И мы увидели, что за время работы владыки Варнавы в Чувашии у нас стало работать более 200 церквей. Кроме того, за время его работы из руин практически были восстановлены 7 монастырей, которые сегодня являются гордостью не только Чувашии, но и всей Русской Православной Церкви, куда едут со всего мира, со всей нашей страны. Владыка Варнава продолжает жить в сердцах православных и всех, кто его знал. Владыка Варнава ушел, но он не умер. И мы в это все свято верим. Так же, как верим в то, что Господь, воскресший из мертвых, в один день воскресит и всех нас. Вместе всех соберет. И поэтому христианская религия, христианство – это радость всегда. Это всегда радость. И никакой скорби в сегодняшний день